Вносить до Ради, Верховної Ради подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та на інших та інших утворених відповідно до закону України військових формувань. І що? Привіт. Здравствуйте. А чим общаєшся? Предлагайте тему обсудимо. Война Россия Украина. а когда война была объявлена? Не было объявлено. А почему вы называете войной? По факту. А какой факт? А почему по факту Конституция Украины не поддержала факт войны? Как не поддержал? Поддержал? Нет, не поддержал, вы врете. Закон Украины от 24 давайте, февраля. Давайте по... Давайте про Конституцию поговорим, а не про закон. Еще давайте раз, покажу. я же отвечаю: Закон Украины от 24 февраля 2022 года, ага. в котором устанавливается тот факт, что президент ага. Украины объявляет военное положение. Ага. А давайте... Если вас интересует номер документа. А давайте... я же надеюсь, вы не убежите. Да, вы не убежите сейчас. Давайте Конституцию обсудим. Давайте. 106 пункт. Можете прочитать на 19, вернее, 106 статью, 19 пункт и 20. Давайте прочитаем. Сами. Читайте. Я прочитал. Какие вопросы у вас? Военное положение, когда подает президент о военном положении, в какой случае подает подание? Закон Украины про правовой режим ну, военного что времени. Закон? Что, Первая что, статья. Что, главнее? Что, что, что главнее, Вы же вопрос, я же вам что главнее закон Еще Украины или Конституция? Что главнее? Закон Вы Закон задали Украины, вопрос, Конституция? вам ответ важен. Вы глупый ответ даете. Кто главнее? А как Конституция? Что знать, он глупый или нет? Кто главнее? Конституция Еще Раз. Зачем ты меня перебиваешь? Как ты можешь знать? как ты можешь знать? Еще раз, как ты можешь знать, глупый это ответ или нет, если ты его еще не услышал? Вы мне про закон рассказываете, я вам говорю про Конституцию. Да, но только Конституция ⁇ это не один единственный закон в Украине. Ну, если он основной. Он основной, я согласен. Но есть еще законы Украины, которым регламентируется поведение государственных органов в определенном режиме. Так вот, режим военного времени регламентируется отдельным законом, который называется Закон Украины про правовой режим военного времени. И если вы откроете его прямо сейчас, в первой статье, вы увидите, что написано. Военное положение вводится в Украине или в отдельных ее территориях. На отдельных ее территориях в результате вооруженного вторжения в результате э, нарушения. Э, подожди. В... Давай я открою и прочитаю, потому что это будет правильно. Давай. Открою и прочитаю. Ты забыл этот закон? Не, я не забыл, просто чтобы была формулировка правильная. Ну а Конституция в этом плане не важна. Ну, то, да. не, мы дойдем сейчас до Конституции. Ну давай дойдем, давай. <связь> Военное положение. Ты из Украины или из России? Какая тебе разница? Ну, вы, ты украинский понимаешь язык? Конечно. Понимаешь. Да. Э -э так. Розумію, воєнний стан це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях в разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки, державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування, повноважень, необхідних для введення відвернення загрози в відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки. Усунення загрози небезпеки Державній незалежності Україні, її територіальній цілісності, а також тимчасове зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб. <кхи> <кхи> і з зазначенням. О чому говорить цей закон? О чому говорить цей закон? Що? О чому говорить цей закон? Цей Це закон визначає потратить? зміст правового режиму воєнного стану, порядок його відбувається. Хто вводить та... режим воєнного відповідання, на що ти говориш? Хто вводить вводит режим воєнного положення. Послухай мене, То uh, я тобі відповідаю, нащо ти мене Подожди. прибуваєш? я тебе спрашиваю, хто вводить режим воєнного положення? Е, uh, є три етапи: перший Подожди. приймає Подожди. його вводить. Так я ж відповідаю тобі, чого ти мене прибуваєш? Подожди. Є три етапи. Перше рішення Ради Національної безпеки і оборони. Другий етап це указ Президента. І третій етап це Закон України, яким підтримує Верховна Рада цей указ. Всі три етапи було пройдено. На основанні чого ввели воєнне положення? Відкриваємо указ Президента. 64 дроб 2022. Угу. Відкривай разом зі мною. Не хочу. Ти а як відповім. ти будеш? А як ти будеш? Я ти спросив, ти мені відвечає. А я тобі відповів. <ріць> Відповідай. <ріць> я ж тобі відповів. Указ президента України 64 дроб 2022. На основанні на на 24 -го. лютого 2022 року. На основанні чого? На основанні чого? Що на підставі чого? Ну, введення військового стану. На основанні чого. Не військового, а воєнного. Така да, разниця, велика ну какая об'ясняв. Ну, якщо ти говориш про е, юриспруденцію, кожне слово має да, значення да, і да, воєнна воєнне стан на основанні чого мілімарі. Можете не відповідають, чому ти перебиваєш? Ну не говори. у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони, то що я тобі казав. Украины а по конституции пункта, по конституции, по конституции я понял не надо размазывать что ты размазываешь я размазываю ты, ты размазываешь спробуй, то что мне не интересно ты ты есть, я ты понимаю говоришь? что ты боишься дойти до основы в результате в результате, ты агрессии, в результате агрессии президент что должен сделать Ти готовий послухати? Я ж тобі відповідав. Довжен зробити президент. Я тобі відповідаю і питаю. Ти готовий послухати? Слухай Я, далі відповідно Я. до пункту 20 частини першої статті 106 конституції України, кома закону України про правовий режим воєнного стану. Постановляю вести воєнний стан в Україні. З 5 години 30 хвилин 24-го року, 24 лютого 2022 року, строком на 30 діб. І далі по тексту. Можеш перевірити указ президента 60 64... А при чому тут 20-й пункт стану війни? Стан війни оговаріється 19 пунктом. Конституцію відкривай. Так, да, відкривай. В якому пункті оговарюється стан війни? 20-му. Давай почитаємо. 20-й пункт почитай, пожалуйста. Ну, ти ж маєш якісь сумніви. Маю в 20-м пункті говориться о військовому положенні, а не військовому стані. Серйозно? Да. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та ведення воєнного стану в Україні або в окремих воєнного її місцевостях стану. у разі загрози, нападу, небезпеки, Державній Незалежності України. Це в 20-му пункті? Да. Так. Ти обманюєш, це в 19-му. Про перевір. Я перевірю, от у мене от он. Ти показати? Покажи. Сейчас. Ой, Конституция Украины. Когда президент подавал провесковый стан поданя. Переверь, 20 пункт для початку. Я говорю, когда президент подавал провесковый стан. Перевір спочатку то, что ты говоришь. Когда президент подавал провеской стан? перевернул 20-й пункт. Ну, я, возможно, перепутал пункт, но когда президент Ой. подавал, я тебе не спорю с тобой, когда президент Ой. подавал, когда президент подавал про стан подания. Про военный стан президент подавал 24 лютого 22 года. Когда было принято? Тот же самый день. Было принято? Угу. А что ты обманывать? Зайди на рада.gov.ua. Хорошо, сейчас зайду. Сейчас, секундочку. Так, то, что стоит сейчас. 19 пункт 106 статьи угу. вносит Верховную Раду Украины представление угу. об объявлении состояния войны и в случае вооруженной агрессии против Украины принимает решение об использовании вооруженных сил. Что ты мне рассказывал про 20 пункт, дядя? Это в 19 пункте. А до чего тут 19? -й? В смысле? Мы с тобой говорили про стан войны. А ты мне говоришь про висковоположение. положение. В 20 пункте про висковоположение. положение. А я тебя спрашивал про стан войны. Или ты запутался, дядя? Про военный стан, это запутался ты. Военный стан Открой в 19-м пункте. В 19-м указ президента. 19 19 президента. Причем тут указ президента. Ну, потому что на подставе указа Конституция... Мы с тобой говорили, в каком пункте говорится о висковом стане. О висковом стане говорится в 19-м пункте, а не в 20-м. Когда был 19-й пункт внесен президентом? Что еще раз? Когда президентом было в не остановление какой-то пункт подтверждает стан военный стан. Прочитай, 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 надомными... давай, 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 так, с тобой подожди, думаем. давай, давай, подожди, подожди, у нас была понятка. подожди, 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 ты подожди, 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 відповідь. подожди, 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 Правильно, Раз. Указ Повторить. президента. Ты не повтори, Указ ты не прочитай. президента. Прочитай ну, помовчи. Помовчи. 19, ты мне сказал, что в а 20 пункте ты боишься Потому что ты не А что ты прочитать? Так я тебе читаю, что? ты ж помолчи. Прочит... Давай, давай, давай читай. связку с військовою агрессией. Російської Федерації проти України 19 на підставі пункт. пропозиції 19 Ради 19 національної Безпеки. Та не перебиваєш. Що? Пункт. А на що Прочит... ти не перебиваєш? Прочитай 19 пункт, я тебе що говорю. А що нам 19 пункт дасть? Ну прочитай прочитай 19 пункт вносить до Ради, Верховної Ради подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України. Та на інших та інших утворених відповідно до закону України військових формувань. І що? Коли було внесення про стан війни. Давай ка я провірю, що є так. Про стан війни не було. Було про воєнний А ти що президент воєнне Ти... Меня, у меня президента. все записано, я потом это выложу, и мы все это прислушаем. Выложу, да. не переживай, президента. не переживай, мы все прислушаем. Указ ты мне сказал, что президент носил президента. простан хуйни. Что ты пи***? Открыл указ, указ президента. Мне пять... Ты мне, пять минут назад рассказывал, что президент носил положение про стан войны. Ты мне пять минут назад... Еще пожалуйста. раз скажу. Закон Украины ты... есть. Про воєнний стан і указ президента в... про ведення я... воєнного чуму, стану дуку, указ президента про проведення дырки, воєнного дуку, стану. Я не буду дуку, тебе перекрикувати. Мене не мене цікаво. Мене не цікаво. Мені не цікаво, цікаво тому що ти цікаво, зі мною, потому, що ти, понимаєш, ти боїшся що сказати. Я слово. понимаю, а в сиру агресії ніхто не существує. У вас військове положення. Овісково положення. це угроза. Правильно, правильно вот, Я... так відкрий указ президента проведення воєнного стану. Та да, мені глубоко у нас указ. є Конституція, де написано, що якщо є… Так. Да. А є ще указ президента, є так, закон по указ про проведення воєнного стану. По Конституції України. А чого ти боїшся відкрито указ президента, скажи мені? За чим? До чого прочитати? Я думаю, це має несе до значення. По Конституції України, в случае агресії да. президент вводить положення військового стану. А може. он не вносив. Значить, от в рішний все просто, це логічно. Да, тільки президент. Послухай мене. Тільки президент, в своєму указі, ем, как ета, регламентує свою дію на підставі 20-го пункту, розумієш? Не 19-го, а, а 20, 20 го пункте, а грішим, І він про так? це не перебивай мене. І він, про це... 20 пункт. Де 20 І він про це конкретно говорить. Читаю тобі ще раз. Дивись. У зв'язку з військовою агресією на підставі пропозиції Ради національної безпеки відповідно до пункту 20, розумієш, 20, частини першої 106 статті Конституції України і закону України через кому розумієш, а ти казав, на, до чого тут закон? Тому що є Конституція, а є ще закон, який регламентує порядок дії. Так, от цей закон я тобі і прочитав з першого самого початку. А тепер відкривай указ президента і прочитай, на яких підставах президент це зробив. Президента може переврати Конституцію, як хочеш. Указ президента може переврати Конституцію. Ті, що не подаває. А в якому місці він це зробив? Ну. В результаті агресії, що должен президент подавати? согласно 19 пункта 106 статьи. А он не користався 19 пунктом? А в 20-м там про угрозу агрессии вообще не говорится. Прочитай 20 -ю. Прочитай 20-й серьезно? Пункт. Серьезно. Прочитай 20 пункт. Я тебе еще сейчас проверю, как ты его прочитаешь. Давай, давай Открывай. Там аккуратно идется про это мова. Давай, давай. только шаровары главное не снимай. да да я слухаю тебе 20 пункт ну ты читаешь 20 пункт Нет, ты читаешь я тебе уже читал почему я тебе ну так потому что много... я хочу чтобы ты там... сказал ты в смысле ты сказал Прайменно. что он основывается на 20 пункте да ну а где там агрессия так читай Ну я читал там угроза агрессии читай читай я прочитал угроза агрессии что тебе в голос читать 20 -й, 20, й пункт? пункт так. Сейчас, подожди, 5 сек. Сейчас я начинаю. Так, 106. 20 пункт. Сейчас, подожди. 20 -й. Принимает в соответствии с законом решений о всеобщей и частичной мобилизации и введении военного положения в Украине, либо в отдельных местностях, в случае угрозы нападения опасности для государственной независимости. А когда угроза нападения или и агрессия — это разные вещи. Серьезно? Да, конечно. Угроза нападения — это что? Как, Что ты такое угроза? как ты Чем понимаешь? Отличается? Чем отличается угроза нападения, А Как когда ты грани... понимаешь э, опасность государственной независимости тогда? Когда на границе скапливаются войска и которые пытаются напасть? А он это вводил, когда уже войска были на территории Украины? Это угроза или уже? Без... Это, это, это уже была агрессия считается, да, правильно или нет? Это была угроза государственной независимости в первую очередь. Ну, так для человек, того, чтобы не... это называть ну, агрессией, прочитаю, для прочитаю, того, прочитаю. чтобы это называть агрессией, в результате этих действий президент Почему ты должен... Перебиваешь? Да потому что ты не слышишь, что я тебе говорю. А как ты услышишь, что если ты задаешь мне вопрос и не слышишь ответ? Президент да, Украины, ответ, пытаешься, помолчи. Пытаешься слова. Какие Зачем слова? Ответ, Смотри, тебе... если ты откроешь указ президента, ты увидишь, что он использовал, руководствуясь в своем указе о введении военного положения на территории Украины двумя документами: первый Конституция, 106 й 20-й пункт, и вторая это как раз-таки закон э, Украины про военное буду... положение. Не перебивай меня. Если у тебя жопа иди воды попей. Так вот, после того, как этот указ президент публикует, он является инициатором значит, законопроекта о введении военного положения, который обязана проголосовать Верховная Рада. Этот проект закона и подается в Верховную Раду 24 февраля 2022 года. Значит, 24 февраля 2022 года, в 8 часов утра, 9 минут и секунды, Верховная Мне вообще не Рада интересно. Принимает Давай поговорим об по Я понимаю, того... что ты хочешь меня заговорить. Я тебе задаю простой вопрос. Я закончу. Так. Принимает решение поддержать закон, проект закона о введении военного положения на территории Украины. И этот и этот закон абсолютно поддерживает то решение, которое принимает президент в отношении введения военного положения на территории Украины рукой, когда звук включишь. Когда звук включишь, махни рукой. Я тебя слушаю. Ну ты звук включил, ты звук включил? Я тебя слушаю. В результате агрессии что подать президент обязан? Он воспользовался 20 пунктом. Какие вопросы у тебя? В смысле, у меня вопрос простой. Почему он неправильно воспользовался Конституцией Украины? Кто об этом решил? А, об этом кто-то должен решить, да? Ну, ты с чего взял? Есть решение Конституционного суда 14 мая 2014 года так. о том, что ничего в Конституции Украины не позволяет продлить полноважение президента. Почему президент не выполняет это решение Конституционного суда? А кто продлил полномочия президента? Он сам себе продлил. Каким образом? Ну, он же сейчас президент. Да. После его, после, срок президента заканчивается... Когда президент, президент смотри, ты задаешь вопрос и не да даешь это? возможности на него ответить. Да. Если так бы я... ты хотя бы один раз в своей жизни прочитал Конституцию, хотя бы раздел о президенте, ты понимал бы, что президент Украины выполняет свои полномочия. До момента вступления на пост новообранного президента новообранного правильно. президента правильно. Украина не имеет по причине да, того, правильно. что в Украине выборы не состоялись. Опять же, да. по причине того, что в Украине введено военное положение, и на основании закона Украины про военное положение 19 статьи выборы проводить запрещено, как президента. Так парламента Верховной Рады Украины, Верховную Раду Автономной какая статья? Республики Украины давай, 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 и какая статья? местное самоуправление. Какая статья? какая статья, какой пункт, говори. Чего? Ну, которая запрещает выборы Я тебе только президента. что сказал. Ну, я пропустил, ты да, сильно много так, там Так если говорить. бы ты слушал, ты бы, может быть, слышал. Так, давай еще повтори статья, какая запрещает. Какая статья запрещает проводить выборы президента? Девятнадцатая. Конституции? Нет. От чего? закона Украины о правовом режиме военного времени. А так этот закон... Был... <свят> <свят> То есть закон под себя издали, и потом этим законом... <свят> в, каком, в каком году его приняли? Да какая разница? Почтает. Закон был, закон был издан под себя. Когда? Порошенко подавал в конституционный суд запрос. Когда И 14, в гордон, Когда 14 мая конституционный суд ответил Порошенко. Нет ни одного закона Конституции, который позволяет президенту увеличить срок своих полномочий. Так а никто не увеличивал. В смысле? Да. И, а почему? А почему Зеленский превышает срок полномочий? Повторить еще раз? Так этот закон это не является Конституцией. Так Конституция я тебя что сейчас, законы. Смотри, откройте. Вы, вы придумываете законы, открой... вы, пытаетесь, вы пытаетесь придуманными законами узаконить какое положение. А есть законы не придуманные? Конечно, есть. Как Конституция. Так это Конституция. тоже придумано, правда, в 96-м году. Но те законы придуманы противоречия Конституции. Какой, Разве, какой закон противоречит Какой закон является основным? Ну, В Конституция. Потому что, а что президент против... не может быть... Ты можешь вести диалог, Конститу... они, они а не постоянно перебивать. Если ты меня не слышишь, объясняет. В Конституции написано, что президент не может быть раньше больше срока. А и президент дополнительным законом меняет Конституцию. Тебе что, непонятно? А вот где написано, это... что он не может быть больше срока? Конституции. Ну, конкретно. Ну, я не хочу сейчас искать. Поищи, пожалуйста. Может, я ошибаюсь. Мне скучно стало. Ой, а что случилось? Опа! Вот это поворот! Ой, скучно стало, представляете? Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок напишіть в комментариях свою думку або пропозицію Мені цікаво що ви думаете.